Мы часто говорим вам про то, что каменный шпон легко пилится, режется и, в принципе, монтируется, но никогда не показывали вам это вживую. Давайте же посмотрим. Как вы видите, каменный шпон режется болгаркой. Также его можно распилить и на станке. А здесь молодой человек делает это с помощью специальных инструментных ножниц. И несмотря на то, что это все еще натуральный камень, он легко пилится и режется под ваши индивидуальные размеры.